Что такое кашель? Откуда он берется? Откуда он бывает? Во-первых, не каждый кашель обязательно надо лечить. Существует около 50 заболеваний, которые могут сопровождаться кашлем. Есть кашель острый, есть кашель хронический. Но 90% из них укладываются всего лишь в несколько заболеваний. Какие? Это бронхиальная астма, какие-то варианты хронического бронхита. Это постназальный затек 2, гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь 3. И, вы знаете, на 4-е место я бы поставил даже не болезнь, побочные эффекты лекарственных препаратов. Так называемые ингибиторы АПФ. Это от давления. Это те, которые от давления, это те, которые от сердечной недостаточности, зачастую очень мучительного для пациента побочных действий этих препаратов – это кашель. Кашель проходит тогда, когда проходит болезнь или ее обострение.